Скоро мой план стать мэром и разорить Том и Бен Энтерпрайзес воплотится в жизнь. Дядя, неужели вы забыли, что случилось? Том использовал особую систему и стал мэром. Но когда вы украли ее, все решили дебаты, которые вы проиграли. Я знаю, но так нечестно. Я хочу стать мэром! Теперь еще и нога болит! Это худший день в моей жизни! Том! Бен! Анжела! Джинджа! Хэнк! Говорящий Том и друзья! Так, всем оставаться на своих местах! Я должен проверить помещение! Сюда идет мэр! Сэр, почему вы не едите свой суп? Я жду, пока он остынет. Сэр, вы должны съесть свой суп! Все чисто! Спасибо, Джинджер! Мне не нужна охрана! Проверь того мужчину! Сейчас! Итак, пора делать дела. Да-да-да, знаю. Надо решить, когда мне надевать шарф мэра, а когда уместнее надеть значок. Я совсем не об этом. У нас есть ряд проблем с инфраструктурой, и нам нужно срочно их решать. Стоп. Ты сам не понимаешь, что говоришь. А я знаю, что быть мэром — это значит носить пояс, перерезать ленточки и нести всем счастье. Так и есть. Я несчастный, мистер мэр. Я устала. Вчера было мало клиентов, а сегодня я наступила на пчелу. Вам поможет мэр Том. Покажите ногу. Том, нет! Ее жалобы не имеют отношения к обязанностям мэра. О, да, вы, конечно, правы. Но все равно здесь счастливых нет. У посудомойщика Джо заноза. У Люси сломался ноутбук. Марв постирал красный носок вместе с белым бельем, и все стало розовым. Я и не знал, что у людей столько бед. Надо с этим что-то делать. Граждане, я новый мэр. И я хочу вам всем помочь. Обещаю, я не успокоюсь, пока не сделаю счастливыми всех и каждого. Да-да, именно так. Именно всех и каждого. Том, нельзя этого обещать. Ладно, хорошо, я не обещаю. Я гарантирую. О, нет! Спасибо, спасибо. А теперь можете дальше набивать животы. Надеюсь, вы слышали. Все должны есть. И вы тоже, сэр. Простите, вы так вяло идете? Почему вам не весело? Привет, Том. В чем дело? Почему ты кричишь на прохожих? Я вижу вокруг столько несчастных людей. Значит, я не справляюсь со своими обязанностями. Несчастные люди вокруг будут всегда. И счастливые тоже, и злые, и... Город есть город. Не в моем городе, не при моей власти. Эй ты, какие у тебя проблемы? У меня? Все кричат на меня! Кто кричит на тебя, Луй? А, да, ясно, это же я. Том, все не так плохо. Скоро в парке начнется концерт диджея Тоя и Magic Spider Band. Там все будут счастливы. Сходим. Надеюсь, мэра пустят бесплатно. Но кто же будет сидеть вместо тебя в будке жалоб? Ладно, это буду я. Проходите. Видишь, все вокруг счастливы, даже когда звучат грустные песни. Да, абсолютно все веселились и были счастливы. Вот бы мне удалось развеселить весь город. Минуточку. Исследования говорят, что хороший мэр несет людям радость. Ой. И только радость. Радость. Решено. Устроим веселую вечеринку. Что? Том? Радость никогда не решит ни одну из проблем городской инфраструктуры. Бен прав. Вечеринка. Нет! Но тогда все будут счастливы. Это обязанность мэра. Мэр обязан... Минутку, у меня есть список.
Мэр обязан вытирать Стеллу, выкорчевывать сорняки на тротуарах, перерезать красные ленточки большими ножницами. Ты загрустил! Нужна вечеринка! Всему городу нужна вечеринка! Нет, не нужна! Хватит бы! Нет! Да? А зачем ты надел праздничный колпак? Как он там оказался? Попрошу тишины. У нас много работы. Так, Том, мотор. Здравствуй, город. Не будем лукавить. Многие из вас несчастны, и я обязан это исправить. Устроим вечеринку! Вы расстроились, что не все фонари горят? Так заменим их прожекторами. Если вода из крана кажется невкусной, пейте вместо нее праздничный пунш. Вам кажется, что вас никто не слышит? Сделайте погромче микрофон в караоке! Все на вечеринку! Что? Извините, мэм, вам нельзя здесь находиться. Знаете что? Когда мэр весел, тогда и все граждане его города тоже будут счастливы. Все-таки классная вечеринка получилась. Да, в магазинах раздают костюмы русалки. Мистер Мэр, если раньше я все время жаловалась, благодаря вам я так счастлива. Мы все очень довольны новым мэром. Спасибо. Тогда объявляю вас самым счастливым гражданином дня. Ух ты, самым счастливым гражданином дня? Какая честь. И что я за это получу? Маракас. Том, надеюсь, ты счастлив. Конечно, счастлив. Стоп, неужели у тебя снова плохие новости, Бен? Твоя вечеринка превратила город в руины. Он беспокоит вас? Я достаю свою боевую вафлю. Хватит, посмотри вокруг. Что? Вокруг люди, которые любят город. Как те двое, что танцуют на куче мусора. Утром там был сад. Ладно. Эй, а как насчет веселой карусели на этих колесах? Это перевернутая машина. Ой. Это пожар или мы заказали так много пиротехники? И то, и другое. Что я наделал? Надо все исправить. Внимание всем постам охраны. Мэр уезжает, нужна поддержка с воздуха. С кем ты говоришь? Я притворяюсь, ты чуть не сорвал операцию. Сэр, пожалуйста, прекратите веселиться. Вы снова кричите на меня. Но мне так весело, что я даже не нервничаю. Ронда, да! Дайте мне маракас. Ни за что. Я же стала самым счастливым гражданином дня. Ура, ура, ура. Ой. Нет, ну ладно, только одну. Том, ты чего такой грустный? У нас же вечеринка. Она превратила город в помойку. Я ничего не могу сделать. Да, понимаю. Люди смеются, машут руками, как будто им все равно. А мне нет. Я же мэр. Я должен обо всех заботиться. И теперь мне необходимо навести порядок. Том, послушай, никто не прекратит веселиться. Даже если им всем дать метлу, они начнут с ней приплясывать. Точно. Это идея. Едем. Граждане, вечеринка закончена. Но начинается новая уборочная вечеринка. Веди их прямо к свалке. С удовольствием, мистер Мэр. Мы вообще-то здесь работаем.
работаем. Мы танцуем. Ну все, это полный провал. Наверное, ни один мэр не сможет осчастливить всех в городе. Только если ты не мэр улыбок из города радости. Где же я это слышал? Кажется, в рекламе зубной пасты. Да, и если бы не было проблем, как бы мы узнали, что такое счастье? Кажется, я только что высказала очень умную мысль. Не благодарите. Итак, Том, теперь все под контролем. Пора взглянуть на мой список проблем городской инфраструктуры, чтобы решить, что же делать. Нет, Бен, с меня хватит. Я теперь долго не буду решать серьезные проблемы. Очень долго. Что? Надеюсь, вы оценили глубину моей мысли. Может, я могу стать мэром? Но это уже совсем другая история. Озвучено по заказу АО «Первый канал. Всемирная сеть».